Привет! Меня зовут Робик. И сегодня мы узнаем, как говорят птицы. Это ворона. И она говорит так. Это голубь. И он говорит так. Это сова. И она говорит так. Это кукушка. И она говорит так. Это чайка. И она говорит так. Это орел. И он говорит так. Это сокол. И он говорит так. Это воробей. И он говорит так. Это синица. И она говорит так. Это сорока. И она говорит так. Понравилось видео? Тогда подписывайся на канал и познавай мир вместе с нами.